И вот вы выбираете себе большой камин в свой загородный дом, смотрите на эту топку, видите, что она работает с подъемником, и задаете логичный вопрос: а как же ее помыть? Производители каминных топок не дураки, они все предусмотрели заранее. Давайте посмотрим. У каждой топки двери открываются по-разному. У кого-то открываются в сторону, у кого-то откидываются на себя. У трехсторонних топок они расщелкиваются в стороны. А хотите знать больше про каминные топки, печи, парилки, хамамы, барбекю? Приезжайте к нам в гости. Адрес шоурума: Левашова, Садовая, 12.